Oh, oh, yeah, Христос воскресе, дорогие телезрители, после Пасхи вспоминается всех первых, которые уверовали во Христа. Поэтому вспоминаются святые апостолы, Жанны Мироносицы, тех вера, которая подвигла уверовать остальных своих соплеменников, которые жили во времена Господа нашего Иисуса Христа, как именно неделя о Самироныне, неделя о слепом, и приближаемся к седьмому неделе по Пасхе, неделе в памяти святых отцов Первого Вселенского Собора. В последующие воскресенье после Пасхи церковь отца нам пример искренности и твердости веры всех тех, которые своей верой унаследовали спасение. И также непоколебимостью веры и исповеданию догмата истинной веры, именно в Божество Господа нашего Иисуса Христа, своей верой утверждена была истина та в учении, дом собора стал никейский символ веры, который до сих пор в церкви провозглашается и каждодневно провозглашается всяким верящим символ веры. Сегодня, вспоминая о тех событиях, которые были в 325 году, они также преподали на этот месяц май. Поводом начало еще заранее те ереси, которые водили смуту в церковь. Именно ересь Савелия о слиянии лиц Святой Троицы в единое целое. Ей исключалось учение об Отце и Сыне и Святом Духе. Ересь антидрагитариев, которые разделяли все лица Святой Троицы на отдельные сущности. До периода этого апостолы возвещали о том, что истина состоит в веровании в три единого Бога – Отца и Сына и Святого Духа. И не было причин этого сомнения, поскольку это и они слышали из уст самих апостолов, в дальнейшем из непосредственно первых учеников, в истории именующихся мужьями апостольскими. И все искренне веровали. Прошло время, когда в церковь вошли люди, ранее воспитанные на эллинистической философии, которые хотели свой разум удовлетворить познанием, тонкости, познаем до тех глубин, которые, возможно, человеческому разуму и непостижимы. Поэтому Арий, как представитель Александрийской церкви, он человеком был образованным и решил своим разумом познать природу Святой Троицы, и чем задался вопросом об образе общения лиц Святой Троицы. Но будучи заранее воспитан на основах философии Оригена, его мысль слиялась в том, что Сын Божий никак не может быть единосущий Богу Отцу, то есть не может быть единой сущностью, равной сущностью, поскольку он сомневался в слове рожденный, пришедший не может, поскольку он считал, что если он рожден, он является творением, поэтому равенство тут исключается. Если равенство исключается, естественно, исключается понятие от божественного достоинства каждого лица Святой Троицы. И эта мысль его зародилась настолько, что он начал ее проповедовать в Александринской церкви. Об этом извещать всех окружающих, и этот вопрос настолько стал в Александринской церкви в его времени, что потребовалось в 321 году епископ Фанасу Александрию собрать собор, собор для того, чтобы определить, так ли верует Александрийская церковь, как учились святые апостолы. Большинство на соборе определились, что Сын Божий единосущен Богу Отцу, и поэтому Он полный достоинства именоваться Богом. Ари не согласился с решением этого собора и дальнейшее продолжит свое прямство в своих мыслях и письменно издал изложение под названием «Песенник», «Песни», где на Александрийской церкви было распространено и за пределами, и это именно мысли начала уже возмущать мир. Затронуты были те тонкие струны веры, которые выводили из равновесия всех глубоко верящих людей. Поэтому было необходимо, чтобы смута была прекращена. К ним обращались совещаниями, как листадийский епископ, так же и некомедийский. Но тем не менее его мысль была распространена на восточной территории Римской империи настолько широко, что для общего примирения и взаимного разумления потребовалось созвание Вселенского собора. Ввиду того положения, что... По этому вопросу было много разногласий, и не все открыто исповедовали, может, и тайно придерживались сейчас чисто воззрений само Ария. Император Константин Великий обратился с призванием собрать собор, собрать собор в Никомедии, Никее, вернее. поэтому был создан первый Никейский собор. По своему именно количеству собранию в количестве 318 отцов, ввиду того, что были собраны все епископы того времени Римской империи, он именуется поэтому Вселенским, так как Римская империя также именовала Вселенной. Святые отцы заседали и слушал Ария, которую предоставили право слова. Надо упомнить о том, что сам император Константин Великий, который был на соборе главенствующий, право Голосование в отношении истоверения не имел. Он только ли являлся свяжующим земным для того, чтобы состоялся сам собор. И все необходимые финансовые и другие трудности по собору он взял на государственную казну ради того, чтобы в церкви вновь царился мир. На соборе присутствовало 318 епископов. Собор длительно длился. Кроме, конечно, догмата об символ веры, о которых мы уже упоминали, были много верно, других правил, касающихся церковного жития. Но мы остановимся на символе веры. Это символ веры нами появится сегодня всегда в храме при каждом литургическом выслужении. И мы исповедуем о том, что Сын Божий единосущный Богу Отцу. Арий для того, чтобы умягчить свой взгляд, употреблял слово не единослушный, а подобослушный, немножко подобный. Но тем не менее, надо уточнить, что это тоже является тем искажением, о котором учили святые апостолы. Символ веры явился тем аналогом, который объединяет все церкви в едином вероисповедании. Если до этого каждая церковь имела сходные символы веры в своей текстологии, после Первого Вселенского собора было определено, этот текст символа веры должен был исповедуем всеми православными церквями на все дальнейшие века. Чем исповедание символа веры состоит? В том, что мы должны приверживаться той истины, которая является достойным представлением Отца и Сына и Святого Духа, и так, как святые учили святые апостолы и также и дальнейшие святые и отцы, и исповедание правости состоит в том, что человек за правую веру получает вознаграждение от Отца Небесного. Сегодня, вспоминая это дальнее событие, Святая Церковь положила в своей памяти каждую седьмую неделю, то есть перед Троицей, где воспоминается прославление Святой Троицы Отца и Сына, и Святого Духа, и после Троицы, именно понедільника, дня Святого Духа, представляє ту благодать, когда апостолы заседали, они написали в своїх діяннях і изволится Духу Святому и нам. Поэтому Божество Святой Троицы, Ее Единство, Ее Существо Отця і Сина, і також личные свойства каждого лица Святой Троицы і существенные свойства. Каждое лица своей Троицы были определены на этом Первом Вселенском соборе. Первый Вселенский собор стал связующим с видом исповедания, исповедания правости той вере, которая дарует человеку наследие жизни вечное. И святые отцы, хотя и положили основание этому символу веры, естественно, враг рода человеческого всегда препятствует истине. До 378 года продолжалась эта ересь где открыто, где скрыто. Тем не менее, в то время православной церкви, как и Востока, так и Запада, не было единого мнения и взаимопонимания по этому вопросу. Только лишь со временем, когда упорствующие воли Божьей уже отступили от своего упорства, это символ веры продолжает ну, провозглашаться до наших дней. В наши дни исповедует этот символ веры, может, не всегда задумываемся об тех именно словах, которые включены в нем. Но само понятие о именно символе, что в себе подразумевает кратце исповедание всей полноты веры. Каждое слово в этом символе имеет свое глубокое значение. Каждое слово является связующим следующим словом, и оно исповедует великую, глубокую истину. Сегодня, вспоминая первый Первом Вселенском соборе, надо сказать, что он положил начало дальнейших Вселенских соборов, которые в дальнейшие в церкви. Изволится Духом Святым и нам. Было провозглашено началом заседания собора соборный разум утверждал истины и не излагал ереси. Ереси, которые возникали по гордости человеческой, ереси, которые возникали по надменности человека, и, естественно, они все возникали по искушению врага рода человеческого. Мы благодарны тем отцам, которые нас оградили от заблуждения, а из них были в том числе и Николай Мерликийский, который нам дорог нашему городу. И Спиридон Тремифутский и множество те святые отцы, которые еще претерпели на теле своем мученические страдания и, будучи увечены, также были доставлены заседания собора для того, чтобы именно услышав их мысль, явились те слова истины, которые изучали из их уст. Святая Церковь всегда стояла, была столб утверждения истины и стояла на том, чтобы право править слово евангельской истины. И каждый человек является в себе носителем веры, также в своей жизни претерпевает какого-то рода либо борьбу, борьбу с грехом, борьбу с искушением, борьбу с теми суемыслиями, которые тревожат его целостность мирного пребывания Духа и взять всю полноту церкви, она тоже пребывает в борьбе. Не зря тогда церковь земная именуется и воинствующей церкви, поскольку она ведет борьбу за истину и за спасение и наследие жизни вечные, когда земные верующие станут небожителями в небесной церкви торжествующей. Такова память Первого Отца Вселенского Собора, поэтому она предваряется памятью ранее великий праздник Святой Троицы и Дня Святого Духа.